Вот такой большой у нас огонь. Искры. Правда, что-то качество, конечно, не очень. Вот я сейчас нажала на экран. А так как-то плохо видно. Хоть и настраивали ночное видео, но все равно не очень. Тут у нас качели такие. В эту сторону вот как бы вроде получше видно. Сосна так освещается этим костром. Сосна в ночи нормальная. Такой скрип качели, что вообще... Интересно, а как же это огонь-то снять, интересно, так, чтобы качественно было? Ну вот он снимается, но вокруг ничего не видно. Непонятно. Думали, сейчас народу набежит полно, но что-то особо никого нет. Хотя там 2 автодома есть. Prenses Larissa. Sıcak olan. Yakın sıcak.